радио. Марион. Здравствуйте. Сегодня в программе онлайн подъедет в третьем секторе. Я ведущий Сергей Сухобойченко. И с нами на прямой связи Светлана Ходакова, Место на объединение громадских организаций «Открытое суспильство». Светлана занимается стратегическим планированием сельских территорий. И также с нами Ирина Таран, Место Курятин, Женочие инициативы, громадского организация. Светлана, Ирина, здравствуйте. Здравствуйте. Светлана. Я, да, я знаю, ты специалист с стратегического планирования сельских территорий. Я занимался городским, сельским. О. Мне кажется, это настолько далеко. Зачем вселам планирование стратегическое? Э -э -э, спасибо, Сереж. Дело в том, я бы даже хотела посоветоваться, наверное, с вами. Возможно ли стратегическое планирование для сельских территорий? По роду своей деятельности я занимаюсь, провожу тренинги, семинары по стратегическому планированию для сельских председателей. Ну, сейчас уже не колхозы, а громады, да, и, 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 и сельские головы, которые я в первую очередь меня спрашивают, для чего нам стратегическое планирование? Как в условиях абсолютной бездуховности. Спасибо. Вот вы, Сергей, прямо в точку попали. Как в условиях абсолютного безденья. когда при пустых бюджетных громад можно что-либо планировать. Как, да, вообще нет ну, Ситуация настолько сложная сейчас в селах. Мы все говорим о том, что села гибнут и что села распадаются, и потому как люди выезжают оттуда, людей нет, нет бюджета и так далее. Как можно еще говорить о стратегическом планировании? Ну, интересный, конечно, момент, потому что если они говорят об этом, зачем они тогда шли на руководящие должности, а если село распадается у них на глазах, и они сомневаются в том, что нужен стратегический план, так пусть бросают тогда свои эти работы. Тут проблема в том, что большинство из них, они не понимают, для чего стратегическое планирование, потому как не привыкли стратегическо мыслить. Они привыкли мыслить тактическими задачами. Сегодня надо засыпать ямы, сегодня... Нужно подремонтировать школу. То есть это тактические задачи, которые они привыкли выполнять каждый день. Они их планируют, они их выполняют. А стратегического мыш мышления как такового у них просто не существует, потому как они, ну, не, э, они считают, э, что э, когда нет денег, то не имеет смысла планировать. Но э, дело в том, что в условиях того, что изменилась совершенно э, ситуация в мире, да, э, то есть Сейчас все говорят об экономическом кризисе, но кризис ли это экономический? Может быть, это кризис системный, да, политического устройства не только в Украине, а во всем мире. И они привыкли, выращивая свою продукцию, считать, что она будет пользоваться спросом, тогда как мы сейчас видим совершенно другие тенденции. да. И что, какая основная стратегическая инициатива могла бы быть для сельских громад? Какая основная? Стратегическая инициатива. Ирина, есть мнение по этому поводу? Uh -huh. uh, я просто сейчас вас слушаю, у меня как бы не мнение а вопрос. Вот смотрите, вы говорили, что проводите тренинги по стратегическому планированию для председателей, да? Так. Uh, вот ваше мнение какое? Все-таки это нужно, чтобы это планирование делали председатели, ну то есть планировали председатели, или все-таки? Это должно быть планирование планирование с привлечением сельского населения, потому что от этого безусловно. будет раз, зависеть развитие. Безусловно, Ирина, безусловно, обязательно нужно нужно привлекать население без взаимодействия с населением, без вовлеченности населения ничего не будет. Но для начала кто-то должен начать с этого момента. Мы три года назад работали. По проекту в нескольких селах Пеницкой области и работали э, непосредственно с населением. Но если ты работаешь с населением без э, руководства, то без населения да. ничего не будет. А к нам присоединился прямо с улицы Сергей. Сергей нас хорошо слышно. Да. да. Я хотел узнать твое мнение о необходимости разработки стратегических планов для сельских территорий. Я считаю, что на мой взгляд не только сельские территории, но и районы, например, города, маленькие города с маленькой численностью населения или депрессивные города, которые, например, имеют там промышленность там, химическую, либо это угольная промышленность, на сегодняшний день связи. Физическая как что сворачивается, структура развития этой территории должна быть. Поскольку а мы уходим, ушли уже давно от плановой экономики, которая была в ее... Да. Хорошо, немного прерывается связь. Но а можно понял... мне воп вопрос? Да, я, я только план. хочу сказать, что я ну, понял, что Сергей выступает за то, чтобы планы были и не только у сельских советов, но и у районов и городских. Да, Ирина? Светлана, а где вот э, вы говорили, что опять же проводите тренинги для стратегического планирования сельских территорий, а где можно найти информацию об этом? Ну и если вот поучаствовать, поучаствовать, предложить нас... своим сельским территориям, чтобы они все-таки думали о том, о о твоих планах на будущее. Чтобы... Дело в том, что вот сейчас я готовлю такую методическую разработку для сельских громад по разработке стратегического планирования. Но предварительные методические разработки, они уже есть. Есть на нашем сайте, opencsasati-win.org. И можно, это открытого суспенства сайт. И можно там посмотреть. Но вот сейчас мы, я бы хотела предложить такое аудиологическое да. направление инициативу, как э, развитие э, человеческого потенциала и человеческого потенциала именно в селе. Да, это сейчас такие фактически. исследования проходят по городам. И, по почему именно это? Потому как есть э, факторы, которые внешние, и есть внутренние факторы. И те риски, которые определяют внешние и внутренние факторы. Они разнятся, да. И если внешние факторы мы не всегда можем контролировать, мы практически никогда их не можем контролировать, то внутренние мы можем и контролировать, и учитывать. Да, слушай. Так, вот это... нам Анна Кохол, наш выпускающий оператор, предупреждает, что осталась одна минута. Поэтому да, я хочу сказать. На да, сайте да, я да. выложу наше предположение, мы могли бы посмотреть и обсудить это. Достаточно более э, э, приближенно, к, более предметно. Угу. Да, и здесь Она, я тема, только тема, хочу тема. сказать, что Сергей написал э, в чате, планы должны быть и обязательно должны быть составлены с учетом мнения всех слоев населения, о чем говорила Светлана. Мы, Сергей, поддержим твое мнение. Ирина, у нас осталось 40 секунд. Тогда я не успею, и задам после эфира отладить вопросы, что хотелось не задать. Еще. Хорошо, спасибо, и я повторяю: сегодня в программе онлайн по Третьем секторе обсуждали тему стратегического планирования сельских территорий. С нами была Светлана Ходакова. Город Вінниця, об'єднання громадських організацій відкрите суспільство. Ірина Таран, місто Порятин, громадські організації жіночої ініціативи. Сергій Зуєв, місто Алчевськ. А... І Анна Кохан, випусковий редактор, редактор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Дякую і до зустрічі. Твоє море, твоє радіо. Маріон.